Недавно я поймал себя на странные мысли. Друг рассказывал что-то обычное, история про работу, ничего особенного. И вдруг я понял, что не слушаю слова. Я смотрю, как он держит чашку, как отводит глаза, как делает паузу перед тем, как произнести имя коллеги. Я не думал о том, что он говорит. Я думал, правда это или нет. И мне стало неуютно. Потому что, когда начинаешь так слушать, ты уже не слушаешь, ты проверяешь. А потом задумался, как вообще понять, что человек говорит правду? Не на допросе, не с детектором лжи, а в обычной жизни. Когда близкий смотрит тебе в глаза или не смотрит. Что это вообще значит? Поэтому спрошу просто. По каким признакам вы понимаете, что человек говорит вам правду? Я много лет работал в продажах. Думал, что умею читать людей. Жесты, взгляд, микровыражения — весь этот набор из книжек. Был уверен, что меня невозможно обмануть. А потом жена ушла. И когда я прокручивал наши разговоры за последние полгода, не нашел ни одного признака лжи. Она говорила спокойно, смотрела в глаза, не теребила волосы, не трогала нос, просто говорила то, что было удобно. А я слышал то, что хотел слышать. Сейчас думаю, что правда не про жесты, это про последовательность. Человек говорит правду, когда его слова совпадают с действиями. Не сегодня, а на дистанции. Месяц, год. Все остальное — иллюзия контроля. У меня безотказный метод. Если человек говорит что-то неудобное о себе, чего мог бы не говорить, скорее всего, это правда. Типа «я тогда повел себя как полный идиот», вот это звучит честно. А «я просто пытался сделать как лучше, но меня не поняли» — обычно красиво упакованная чушь. Правда редко бывает выгодной. Если человек рассказывает историю, в которой он не герой, верю. А если в каждом его рассказе он случайно оказывается самым умным в комнате, ну, удачи ему с этим талантом. Странная штука, но я заметил это на ощущении. Не знаю, как объяснить, просто когда человек врет, в воздухе что-то меняется. Разговор становится каким-то синтетическим, как будто мы оба играем в игру, но делаем вид, что нет. Однажды друг объяснял, почему не пришел на мой день рождения. Логично объяснял, правильными словами, а я сидел и чувствовал что-то не то, будто между нами и стекло появилось. Потом оказалось, он просто не захотел, боялся, что придет моя бывшая. И когда признался, реально стало легче, как форточку открыли. Вот это ощущение — единственный детектор, которому я доверяю. Мой дедушка никогда не смотрел в глаза, когда говорил важные вещи. Смотрел куда-то в сторону, на свои руки или в окно. И это не было враньем. Наоборот, это была правда, которую сложно произнести вслух. Когда он сказал, что болен, он чистил очки, тер их краем рубашки и говорил тихим голосом. Ни разу не посмотрел на меня, и я точно знал — это правда. Потому что ложь обычно смотрит прямо, она хочет, чтобы ты поверил. А правда часто стесняется, она неловкая, она не знает, куда девать руки. Для меня главный признак — детали, которые ничего не добавляют к истории. Человек рассказывает, как опоздал на встречу, и вдруг там еще женщина стояла на остановке с огромным букетом, еле мимо протиснулся. Это не важно для сюжета, это не доказывает ничего, но именно поэтому правда. Когда врут, строят историю как аргумент. Каждый факт работает на вывод. А когда говорят правду, в рассказе есть мусор. Случайные детали, которые просто были. Мозг их не выдумывает, потому что незачем. Правда обычно короче. Ложь объясняет, добавляет контекст, предугадывает вопросы. А правда часто звучит неубедительно. Не знаю почему, просто так вышло. Вот это правда. Я был уверен, что мама врала мне в детстве. Про папу, про то, почему он ушел. Она говорила, он любил тебя, просто не справился. И я думал, красивая ложь, чтобы я не чувствовал себя брошенным, чтобы было не так больно засыпать. Прошло 20 лет. Встретил отца. Сидели в кафе.
Он мешал сахар в остывшем кофе и не мог подобрать слово. И я понял, она сказала правду. Он действительно любил и действительно не справился. Это не противоречие, это просто жизнь. Теперь понимаю, как звучит правда. Она странная, не до конца логичная. В ней есть что-то, что не укладывается в простую схему. Ложь чистенькая, как история из учебника, а правда грязная, сложная, неудобная, именно поэтому настоящая. 7 разных людей, 7 историй. Но если что-то их связывает, так это одна мысль. Правду сложно распознать по внешним признакам. Она чувствуется где-то глубже. Там, где неудобные детали, незаконченные объяснения и честность, которая не пытается выглядеть убедительно. Если вам это откликнулось, напишите в комментариях, по каким признакам вы сами чувствуете правду. Интересно услышать вашу историю.